Всем привет! Сегодня на обзоре очередной инструмент из Поднебесной, а именно данный инструмент приехал с сайта Озон. Приехал вот в таком вот просто классном, друзья, чемодане. Просто классный чемодан, очень прочный, небольшой и такой вот толстенький. То есть бей его, танцуй на нем, сиди на нем, что хочешь делай, не сломаешь. Ради только этого чемодана можно покупать данный набор. Обращаем внимание, собран на металлических штифтах. Поворачиваем сюда. Защелочки здесь тоже на металлических штифтах. Рукоятка прочная, крепкая. Все сделано отлито качественно и классно. Так, что у нас за бренд? Shark Pro Brushless Tools. Shark Pro бесщеточный инструмент. Ну что ж, вскрываем, смотрим. И опять же, друзья, не могу я не обратить внимание на крышку. То есть прочная, просто не знаю. Просто класс. Это, наверное, только второй чемодан за все мое это обзорство, который попал вот такого вот качества. Не знаю, нет слов. Опять же, ради чемодана можно покупать данный инструмент. Так, есть у нас инструкция. Инструкция, друзья, общая, но плюс в том, что все на русском языке. Еще какой плюс, что расписан буквально каждый инструмент, и по каждому инструменту есть какое-то такое, хоть небольшое, но описание. Какие-то меры предосторожности. Так делайте, это не делайте. Вот. Даже, видите, если брать секатор от этого бренда, то есть полностью его разборка и смазка. Ну, можно почитать. Имеется, опять же, если кому-нибудь, не дай бог, понадобится, служба поддержки, QR-код, либо вот пишите сюда. Ну и вот так у нас упакован наш инструмент. И как вы уже поняли, здесь у нас шуруповерт. Пардон, не шуруповерт, а шуруповертик. Согласен. Так как это вот такой вот малышок. Берем ладошку, вот равняю с пальцем, как вы видите, даже можно еще убрать палец. И вот всего лишь-то на пол ладошечки шуруповертик. Малыш. Что по комплекту? По комплекту вот такая зарядочка, резиновые ножки. Смотрите, даже здесь на вилке есть защита. Вилка старого образца, тоненькая. Опять же, помимо вот этой вот обычной скрутки проволока, есть вот такая вот ленточка, липучка. Тоже не может не радовать. Так, что у нас написано, друзья, здесь? Здесь написано зарядка батареи, вход от 100 до 240 вольт переменки 50-60 Гц и выход 16,8 вольта 650 миллиампер. И вот такого вот классного дизайна зарядочка. Дальше давайте сразу покажу биты. В комплекте есть 5 бит. Друзья, биты не это вот дешевка обычно, которая кладется в комплект, а вот биты достаточно хорошего качества. То есть точно такими битами я покупал себе целый набор, но покупал с такими фиолетовыми, по-моему, этими вот этикеточками, да, здесь зелененькие. И ими кручу уже достаточно много, то есть порядка 4 месяцев. Ни одна бита пока не износилась. Ну, надеюсь, что эти биты точно такого же качества. Ну, а маркировочка здесь S2PH2. Дальше другую берем. То же самое. TS2PH2. Самая длинная 90 мм и самая короткая, наверное, 30 мм. Вот, TS2. Вот таких вот 5 бит. 2 аккумулятора. По 2 ампер-часа, 16,8 вольта, литий-ионные батареи, тоже сборка идеальнейшая, никакого облоя, состыковочки все просто четкие, замечательные, смотрите сами. Вот так выглядит аккумулятор, имеется также, видите, для штырковой зарядки, то есть это скончалось, где-то ищем штырковую, заряжаем штырковую, пожалуйста, все будет работать. Второй аккумулятор точно такой же. По сборке вообще претензий 0. Есть у нас еще, помимо всего, патрон. И опять же хочу обратить внимание на ложемент. Ложемент имеет вес. И сделан вот из такого вот толстого, друзья, прочного упругого пластика. Не простой там поролончик положили и забыли. А вот такой вот достаточно серьезный ложемент. Огромный плюс производителю. Все, коробочка пустая. Оставлю себе коробочку. Остальное отдам. Так, ну давайте. Раз рука потянулась за зарядкой, давайте посмотрим и включим, как она работает. Ага, вот этот вот
полностью зеленый индикатор. Надеюсь, вам видно. Давайте попробуем. Аккумулятор вставили, загорелось. Ой, вставили, горит красным, заряжается. Значит, по мере зарядки, когда аккумулятор зарядится, ну, как всегда и как обычно, у нас здесь загорится зеленым. То есть, все, аккумулятор будет заряжен. Сейчас у нас аккумулятор имеет заряд просто из коробки. Ну и давайте смотреть наш шурик. Вот такой вот малыш, как я уже показал. Опять же, по сборке давайте смотреть все буквально. Смотрите, даже почти не видно и шва. Сборка просто превосходная. Никакого облоя. Вот даже пальцем почти не ощущается шов. Вот, продемонстрирую ближе вот эту вот сборку. Сборка просто, друзья, достойнейшая. То есть весь этот китайский инструмент стремится только вперед. Так как если оставаться на одном месте, никто его, как говорится, не будет покупать. Все собрано просто качественно. Имеется вот такая вот прищепка. Вешаем либо на ремень, либо куда-то на карман. Вот такой вот малышок. Значит, какие у этого малышка преимущества? Преимущества такие, что вот этим же размером мы уже с вами можем и работать. Почему? Потому что у нас здесь есть шестигранник под биту. Берем биту, ну, допустим, давайте самую короткую, вставляем и, пожалуйста, работаем. То есть данный шуруповертик будет очень полезен, я думаю, в основном мебельщикам. Так как вот таким малышом, таким маленьким размером можно, грубо говоря, извините за выражение, влезть в любую дырку, да, что захотеть открутить и что захотеть прикрутить. Очень, друзья, компактный малыш. Ну вот моя ладошка и вот этот малыш. Если работать без патрона. С патроном немножечко у нас получается длиннее. Патрон у нас быстросъемник. Хоп. И у нас шуруповерт приобрел обычный вид шуруповерта с патроном. Что по патрону? По патрону, к сожалению, нигде не вычитал. Но здесь, по-моему, не знаю, может быть от 0,2 мм зажатия. Здесь почти 0. Ну и зажимает он у нас до 10 мм сверло. Дальше, что у нас указано здесь? Дрель шуруповерт аккумуляторная, модель QCSS 168L. Дальше 0,450 оборотов на первой скорости и 1700 оборотов на второй скорости. Опять же указан максимальный размер сверла 10 мм. 55, по-моему, да, ньютон на метр. Дата производства 9 месяц, 25 год. То есть можем считать свежачок. Имеется блокировка, при которой мы не сможем нажать курок. Ну и, конечно же, реверс. Так, а что я показываю без аккумулятора? Реверс. И, конечно же, правые обороты. Имеется подсветка. Значит, подсветка, давайте проверим. Ставим биту, выключим софтбокс один. И вот подсветочка, видите, прекрасно мы видим, куда крутим. Хотя она находится высоко к патрону. И патрон, конечно же, немножко дает больше тени. Но вот если нам надо просверлить в букве R, пожалуйста, мы смело видим, куда и что сверлить. То есть, что касаемо там вечернее либо ночное время, если вдруг выключили освещение, а работать нужно. Подсветка, в принципе, пойдет. Делаем контрольное взвешивание нашего агрегатика. Так, где наш свет? И получаем 1063 грамма всего-то. 1 килограмм. А если нам нужно крутить без патрона? Так, ну давайте какую-нибудь биту подкинем сюда. Вот такую. И у нас вес составляет 875 всего лишь грамм. Кому интересно, взвешиваю аккумулятор отдельно. И он у нас 232 грамма. Второй аккумулятор 232 грамма, брат-близнец. Что говорит нам о том, что в двух аккумуляторах у нас совершенно все одинаковое. Так. И теперь займемся оборотами, друзья. Будем использовать опять же мою головку. Берем аккумулятор, подключаем. Значит, измеряем на первой скорости, на самых малых оборотах, так как вот можно обороты, видите,
Думаю, понятно. Включаем наш лазерный тахометр. Первым делом измеряю здесь. Посмотрим, убедимся. Хотя мы уже не раз убеждались на моей головке, что все здесь, в принципе-то, как бы отлично. И будем измерять обороты. Значит, при измерении вот здесь у нас должен быть 0 оборотов. Погнали. Убедились. Ну, а теперь измеряем самые малые обороты первой скорости. Опа, вторая пошла. Ну и получаем 100 оборотов. Давайте еще одно измерение. То же самое, 100 оборотов. Ну и теперь максимальные обороты первой скорости. У нас заявлено 450. Погнали. $50, грубо говоря, оборотов не хватает. Еще разок. Вот. Ну, 50-60 оборотов не хватает к заявлению. Ну и вторая скорость. Измеряем малые обороты второй скорости. Получаем 245 оборотов. Второе измерение. То же самое, 240-245. Так, ну и максимальные обороты второй скорости, которые должны у нас быть 1700 оборотов по заявлению с этикетки. Погнали. $1290, то есть очень много оборотов не хватает. Еще разок. Как ни крути, 1290. Но, друзья, 1700 оборотов для такого шурика маленького, я думаю, даже за много будет. Поэтому я это к минусу как бы не отношу, но заявлению не соответствует. Все, друзья, померили, посмотрели. Сейчас я разберу, посмотрим его внутряночку. Итак, все раскрутил, разобрал, так сказать, значит, разбираем. Первым делом снимаем вот это вот колечко, друзья. Оно пластиковое, имейте это в виду. Не сломайте. Вот такое кольцо. Так, дальше. Под этой вот крышкой, которая была сзади, находится еще один спрятанный винтик. Обращаем внимание. Ну и дальше я уже все раскрутил, давайте разбирать. Ах ты, совсем забыл. Смотрите, в этом районе и в этом районе есть две скобы. Их просто вот таким вот образом отверточкой поддеваем и вынимаем. Вот такие две скобки. Здесь. И вынимаем. Вот такие скобочки. Так, ну а теперь пробуем разобрать. Друзья, здесь не откручивайте, так как выпадут шарики, то есть которые создают усилие. Если не хотите мучиться, поэтому не разбирайте. Ну, извините, я тоже разбирать не буду. Просто в этом смысла никакого не вижу. Думаю, все понимаете, как устроен редуктор. Вот только я не понимаю, как его разобрать. Так, что-то началось. Опа! Есть контакт. Смотрим пластик. По пластику никаких вопросов и проблем. Видите, какое множество разных ребер жесткости. Пластик прочный, хороший, без каких-либо проблем. Ну и вот так выглядит наша внутряночка. Значит, вот такая контактная площадочка для съема энергии с аккумулятора. А самая обычная кнопочка управления оборотами, то есть такими же кнопочками оснащаются, в принципе, все гайковерты, шуруповерты, винтоверты и т.д. и т.п. Смотрите, контроллер у нас представлен в виде платы. Так, давайте снимем кнопочку первой-второй скорости. Если кому что непонятно, она просто вот тягает этот рычажок вперед-назад. Снимем вот эту прищепку. Ну что ж, давайте разбирать.
Давайте разбирать. Вот, сняли мы все нутро. Делим редуктор от движка. Ух, редуктор сам разбирается. Вот так это все выглядит. Смазки, в принципе, внутри достаточно. И предостаточно. Вот, колечко усилий, сам редукторчик. Движок у нас выглядит следующим образом. Напрямую впаян в плату. Плата, обратите внимание, залита компаундом. Под двигателем детальки тоже все залиты компаундом. Все чистенько, красиво, аккуратно. Смотрим, что у нас здесь. Здесь тоже все покрыто, плата под лаком. Имеется пайка 3 фаз. Ну и вот видите, не смытый флюс. Пайка шикарная, но флюс не отмыт. Дальше. Движок имеет свой какой-то номерок. 24 год, я так понимаю. 28 число, 12 месяц. Что-то в этом роде. Ну, не знаю точно. Вынимаем ротор. Опа-на! И на глаз ротор у нас 26 миллиметров. Ну, давайте смотреть. Так, какая-то двоечка. 26 миллиметров, пожалуйста. Так, подшипничек. Ух ты, магнитишься как. Что ж ты будешь делать? Ты смотри, что творится. Опа. 12,96, 95. Подшипник. Минус 0,1 смазка, наверное. Опять сделаем сброс. Так, этот подшипник 16 миллиметров. Крыльчатка, кому интересно, давайте опять же померяем. 45 миллиметров. Так, вся длина. Так, давай. Оп. 49,18. С ротором мы покончили. Ну и в принципе вот такой вот, друзья, статор. Тоже 6 обмоток, узенький. Давайте по металлу я его промеряю. 15-17. А ротор по металлу-то мы с вами и не засекли. Оп. 15-22. Ну, в принципе, ротор равен как бы статору. Так, и хочется мне замерить проводок. Вот проводочек у нас есть. Мы его сейчас и щелкнем. Так, на нулях. 0,97. Вот провод визуально меньше, нежели провод в каком-нибудь большом шурике или гайковерте, поэтому имейте в виду. Помните, мы с вами измеряли, было до 1,2 мм даже доходил провод. Так, и тут мы померились, нам осталось диаметр статора. У нас, помним, есть 3 размера: 48, 50, 52. Ну а этот сколько? А этот 48. Вот вам и пожалуйста. Ну вот, в принципе, как бы и вся начинка. Все, в принципе, разобрали. Сейчас я все это соберу, как говорится, в кучу. Ну и пойдем что-нибудь там посверлим, повкручиваем, покрутим, посмотрим, как он себя ведет на какой-либо деревяшке. Давайте как-нибудь протестируем данный шуруповерт. Значит, взял я вот такой вот маленький клопик, друзья. Хочу посмотреть на первом положении кольца усилий, на первой скорости, ну и на первой скорости, да. Что произойдет? Насколько глубоко сможет загнать вот этот вот саморезик наш шуруповерт. Погнали. Все, сработала трещотка. Шляпка практически дошла, даже немножко не дошла до дерева. И это нам говорит о чем? О том, что мы этим шуруповертом вот на первой скорости, на первом положении можем заворачивать какие-то самые-самые маленькие винтики, да, саморезики. И при этом не передавливая их глубоко в дерево. Это посмотрели. Так, теперь попробуем загнать 100 мм саморез. Что он нам покажет? Ну, усилие, конечно же, поставим на 21, дабы зря трещотка не трещала. И посмотрим. Поехали. Дальше крутить боюсь, вы все видели, что он может. И дальше просто там дальше мой стол. Брус 100 мм, в принципе, и это тоже 100, но
Береженого бережет Бог, как говорится. Видите, даже не сработала трещотка. Весь саморез загнал такой вот длиннющий. Мягко ему и аккуратно. Саморезик старенький, поэтому крестик здесь разбит и проскакивает. Вот, с этой задачей, в принципе, наш шуруповерт справляется легко. И думаю, больше тут никаких саморезов особенно показывать не надо. Что сделаем сейчас? Снимем патрон. Оденем вот такую оснасточку с головкой 10 мм. И попробуем, друзья, загнать. Вот опять же на усилии 21 загнать вот такой вот маленький глухарик. Длиной 70 мм, толщиной 6 мм. Посмотрим, что-то как у нас получится. Поехали. И вот здесь уже сработала наша трещотка. Вот сколько его не загнало, примерно сантиметров 3, да. И давайте его довернем на режиме сверления. Как с куста, считай, до конца можно, конечно, догнать. Видите, он с легкостью крутит такой глухарик. Как крутит, так и выкручивает. Никаких проблем этому малышу не составило. Ну, раз пошла такая пьянка, меняем оснастку. Устанавливаю головку на 13. И попробуем закрутить вот данный глухарь. То есть 120 мм, диаметр 8 мм. Погнали смотреть. Опять же, режим сверления уже держу, так как не вижу смысла ставить усилия для таких вот глухарей, вы сами понимаете. Ну и первая скорость. Посмотрим, что да как у нас получится. Погнали. Да, друзья, буду загонять, если, конечно, он загонится, где-то до сюда. Так как брус 100 мм и очень боюсь просверлить стол. Ну, посмотрим, сколько загонит. Все, зашел в защиту. То есть зашла целиком резьба, а вот тело дальше не пошло. И сработала защита. Ну что ж, пробуем выкрутить. С этим тоже легко справился наш вот такой малышок. Ну не знаю, напоследок давайте мы сделаем такой маленький эксперимент. Значит, снимем биту, оденем патрон. Возьмем сверло 10 мм диаметром, а мы с вами помним, что сюда входит последний размер, это десятка. Ну и посмотрим, посверлим, что у нас, да как он покажет. Сверлить будем, наверное, на второй скорости, чтобы было быстрее. Опять же, где-то буду сверлить вот до сих пор. Ну, чтобы брус мой до конца не пройти. Погнали. Пожалуйста, с легкостью все это дело. Вот я сейчас специально довянул, и он зашел в защиту. И будем сверлить как положено. Вот, то есть сверление происходит в принципе с легкостью. Но опять же, друзья, мы с вами все умные люди и понимаем, что вот такие вещи, да, если вот это еще нам, может быть, когда-то и придется загнать такие саморезы куда-то, хотя и даже и придется, то вот эти вещи таким малышом, конечно же, крутить мы с вами, наверное, в жизни не будем. Для этого есть винтоверты, гайковерты и т.д. и т.п. Вот. Ну, а просверлить, может быть, когда-то и придется таким большим сверлом, как говорится, десяточкой. Но я считаю, что наш малыш показал неплохие зубки. Такой мощный шуруповертик. Не каждый шуруповерт справится, допустим, вот с таким вот, ну, не каждый компакт шуруповерт справится с таким глухариком, да. Поэтому вы сами все видели, сами для себя можете решить, нужна ли вам такая вещь. Ссылочку я, как всегда, оставлю в описании. А на сегодня всем пока, до новых встреч, до новых видео. Всех люблю. Подписывайтесь на мой канал.